В городском совете Басарабяска гендерный дисбаланс наблюдался и до местных выборов 2015 года. Тогда из 23 советников женщин было всего 5. Но в новом составе совета их число снизилось до 4. По мнению новоизбранного примара, это не совсем нормальное соотношение. В городском совете сегодня, конечно, очень мало женщин. Мне бы очень хотелось, чтобы на сегодняшний день у нас было больше умных женщин в нашем совете. С ними легче договориться, по крайней мере, мне. А те решения, которые мы выносим в совете, я думаю, чтобы женщины, что женщины восприняли бы это совсем по-другому. И не было таких казусных моментов, то, что у нас происходит в совете сегодня. Из четырех женщин-советников одна прошла по спискам нашей партии и три являются социалистами, что составляет почти 30% от состава данной партийной фракции нормально, стремимся к тому, чтобы было половина на половину. Мужчины, наверное, более агрессивно настроены на какие-то принятия и решения, и женщина способна к тому, чтобы это все не обдумывать сначала принятие решений, поговорить, а потом принимать обдуманное решение. Поэтому мы считаем, что нужны обязательно нужны женщины, потому что это как в семье. Без женщин никуда. В районном совете ситуация с гендерным равенством и в прошлом созыве была неблагоприятной. Там представительницы прекрасного пола составляли лишь 11% от числа советников. После выборов положение не улучшилось. Из 27 народных избранников лишь три женщины. Среди них Татьяна Унтилы. Конечно, количество три недостаточно, но я думаю, что мы сможем переубедить мужчин принимать правильные решения, а не политические. Женщины всегда миротворцы, они стараются все проблемы решить вербально, без агрессии, стараясь найти консенсус и убедить мужчину, что все-таки нужно сделать как правильно, а не как им хочется. Как призналась Татьяна, изначально в списках всех политформирований женщин было более 30%. Но перед самыми выборами их либо заменили кандидатами мужчинами, либо передвинули в конец списка. Поэтому они и не попали в местные советы. Мужчины до сегодняшнего дня еще не готовы к тому, чтобы женщины пришли к власти. Если говорить исторически, политика имеет многовековую историю, тысячелетнюю историю. Женщины в политике всего, скажем так, около 100-120 лет. И сама, сам менталитет женский говорит о том, что, милая моя, куда ты дергаешься? Там одни мужчины. Зачем тебе это нужно? Препятствием к продвижению женщин в местные органы власти является и менталитет самих избирателей, большинство из которых не готовы голосовать за кандидатов дам. Мы привыкли, что мужчина идет на работу, а женщина находится дома и занимается семьей. Поэтому у нас так сложно и так люди думают. Но мы уже живем в 21 веке, поэтому я знаю очень много женщин-руководителей, которые очень грамотные, очень многого достигали в жизни, поэтому не нужно обделять женщину или мужчину. Все мы люди, все мы равны. Татьяна Унтилы, у которой подрастают двое детей, считает, что карьера семье вовсе не помеха. Все возможно. При большом желании, и очень упорном труде и постоянно в движении. Постоянно. Времени на себя практически нет. Жители района, недовольные тем, как развиваются сегодня город и села, говорят, что если бы среди представителей власти было больше женщин, это бы исправило положение дел. Если говорить о ситуации в нашем районе, я знаю, что женщины в местных органах власти в меньшинстве. Но по моему личному мнению, представительницы прекрасного пола вполне могут занимать должности примаров, членов местных советов, руководителей предприятий. Они более серьезно относятся к своим обязанностям, видят ситуацию в перспективе и в целом более практичны. Женщины находят выход из сложных ситуаций быстрее, они проще решают финансовые и другие вопросы. Пусть на меня не обижают мужчины но женщины могли бы сделать гораздо больше если бы они были лучше представлены в органах публичной власти должно быть женщины потому что женщина думает совсем по-другому мужчины у нас слабые они там собираются и ничего не могут решить ни Ничего конкретного они не могут сделать, если бы женщина была бы, она совсем по-другому была, потому что женщина дома, даже в собственном доме, хозяйство свое держит, все от нее зависит. Так и было бы здесь. Если у нас одного первого секретаря не могут выбрать, зачем эти люди там нужны? Надо всех советников менять в таком случае. И чтобы были такие люди, которые определились уже один раз и навсегда. Если Народ тебя выбрал, ты должен за народ пойти. И чтобы это все подняться, надо что-то делать в этой бессарабке. Если вы ничего не будете делать, у нас нищета. Мы здесь, как в болоте, зарылись, и все. Пусть пять женщин там было бы, или шесть там женщин было бы. Все равно а я, я думаю, что они что-то говорили бы все равно, что-то толковое и предложили бы это все делать. По результатам последних выборов процент женщин на уровне советников первого и второго уровня в целом по Молдове равняется примерно 27,5. В районе Басарабяска он не доходит и до 20. Примарами в городах и селах республики избрано 184 представительницы прекрасного пола, что составляет 20,5% от общего числа глав местных администраций. В нашем районе нет ни одной женщины-примара.